Тот был умнее, кто свой огонь сберег. Он обогреть других уже не смог, но без потерь дожил до теплых дней. А ты был неправ, ты все спалил за час, и через час большой огонь угас. Но в этот час стало всем теплее. Еще не все решено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня.